У нас, конечно, безусловно, большие проблемы и с педагогами, и прежде всего, с отношением к этим педагогам, да, к их обучению этих педагогов, из-за того, что безумно низкие заработные платы, то есть качественные педагоги туда не идут, а работают те люди, кто, больше нигде не может трудоустроиться или в силу каких-то других обстоятельств выбирает для себя, этот путь. Вот. А вообще, конечно, это безумно тяжелая и сложная работа, и по-хорошему туда должны идти лучшие из лучших, и оплачиваться она должна, безусловно, наиболее качественно, чем где-либо возможно вообще. По-хорошему, конечно, для них нужны какие-то такие невероятные специальные условия, которые, наверное, в нашей стране пока невозможно просто создать для таких деток.